Их все еще не видно. Надеюсь, этот толстяк Пуффин знает, что он делает. Вот они. Ага! Я их вижу! Уже пора, Дэд. Смотри. Я не смогу. Ну, попробуй. Он убьет меня, Пуффин. Ах, если ты не сделаешь это сейчас, Дэд, ты навсегда упустишь свой шанс. Ну, ладно. Я сделаю. Давай. Это. Что? Ну же, давай, давай. Никто не верил мне, но я знал. Ты должен уйти. Должен уйти? Теперь я уже никогда с тобой не расстанусь. Послушай, Дерек. О, нет. Кто это? В чем дело? Это он. Кто? Он заколдовал меня. Кто он? Пусть придет. Я... Нет, он всемогущ. Ты должен уйти. Тогда пойдем со мной. Я не могу. Луна зайдет, и я снова превращусь в лебедя. Прошу тебя, Дерек, ты должен меня послушать. Уходи. Но ведь, наверное, есть способ снять заклятие. Способ есть. Ты должен поклясться в вечной любви. Я поклянусь. Я мечтаю об этом. И доказать ее всему миру. Как? Как? Я не знаю. Беги! Бал! Завтра вечером приходи в замок. Там будут гости со всего света, и перед всеми я поклянусь тебе в вечной любви. Одет! Я иду! Беги! Завтра вечером? Да, завтра вечером. Уходи! Одет! Ты не слышала, как я звал тебя? Я вроде слышал чьи-то голоса. Голоса? Да, голоса. Ну, ты я... что? Я решила, что стану твоей королевой. Нет, неужели? Одет, как ты меня обрадовала. Я буду хорошим королем. Я буду красиво одеваться. Я буду постригать бороду. Ты меня так обрадовала, Одет. Скажи-ка мне. Ты случайно не знаешь, чья это штучка? Приходи на бал, и я поклянусь тебе вечной любви. Ура! Ты решила обмануть Ротбарта? Не так ли? Я никогда не стану твоей, мерзкая тварь! Я выйду за принца Дерека, и ты не сможешь мне помешать! О, мне жаль огорчать тебя, Одет. Но ты не сможешь попасть на этот бал завтра вечером. Чтобы помешать мне, тебе придется меня убить. Нет, я не думаю. Видишь ли, ты упустила очень важную деталь. Ведь завтра... У нас на балуне.